Эй, крошка, как жизнь? Боже всемогущий! Черт! Что? Ты кусок дерьма! Проклятие! Ты должен остерегаться меня. Привет! Какой ужас! Привет! Что за херня? Ох, придурка! Все болит, блин. Простите меня. Майк, выслеживаешь меня, что ли? Я думал, что увижу тебя уже там. Сейчас же сам жму туда. Ладно, без проблем. Скоро увидимся. Что за херня?
парень, по-твоему это смешно? Перезарядка. Недостаточно для тебя. Черт. Черт побери! Да пошел ты, ублюдок! Дебилоид, дебилоид! Идиотина! Наверное, генетический эксперимент пошел как-то не так, да? Пошел ты! Вам всем кранты, ублюдки! Кусок дерьма! Давай посмотрим на тебя! Ты кусок дерьма! Ох, придурка! Да, чё ты хотела, а? Не дай себя наебать, дебил! Запустись, кусок железа! Дебилоид. Ты кусок дерьма. Чёрт побери, дебилоид. Благодарю. Ты полный отморозок. Ты кусок дерьма. Патроны. Дебилоид.
Ох, придурка. Мудак. Ты кусок дерьма. Черт побери. Дебилоид. Ты полный отморозок. Ты отстойная сучка. Ты можешь грохнуть сам себя, или это сделаю я? Идиотина. Мудак. Ох, придурка. Дебилоид. Ты полный отморозок. Ужас. Ты кусок дерьма. Идиотина. Дебилоид. Ох, придурка. А еще люди говорят, что я пожар для общества. Ты полный отморозок. О, сделай мне что-нибудь. Господь всемогущий. Уйдем. Черт побери. Черт. Ладно, дебил. Взорву вас всех, суки. Кореш, ты отстой. Давай сделаем это, дебил.
остерегаться меня. Наказать меня, да? Хромой пёс. Thank you.
Дорогая, ну конечно, я просто спасла жизнь мальчику. Но знаешь что, я уже начинаю терять терпение. Даже не представляю, как ты с этим справляешься. Ну конечно, я справляюсь. Я ведь женщина. Золотые слова. Дорогая, я сделала все, что могла. Но ты ведь знаешь, какими могут быть мальчишки. Подожди. О, дорогая. Да, сколько же еще? Мы 5 ярдов не прошли. Знаю, просто спросила. Это же духовная прогулка. Укрепляет и тело, и душу. Модная вещь. Мы женщины, не шагу назад. Мы женщины. Долой поганый патриархат. Мы женщины, слышь наш зов. Мы женщины, слышь наш зов. Мы свободны, знай, мужик. Мы женщины, не шагу назад. Твою мать! Фрэнк, это твоя тетя? Ага, слава богу, как же я скучал по этой дурынде. Теперь она увлеклась духовными прогулками и прочей херней. Она просто пытается... Эй, что же ты так про свою родную тетю? Она же охренительно крутая. Пошли. Куда? Нам нужно забрать кое-какое добро за углом. Поговорим по ходу, Мега. А чё, поехать нельзя? За угол. Вместе с Чопом? Жирдяй, тебе ходить нужно. Ну ладно, долговязывая скотина. Давай, кореш, время идет. Двинули. Не вопрос, но что ты задумал? Похищение, балбес. Помнишь, Ди, того тупорылого кента из Баллас? Чувак, я же сказал, никаких больше сраных гангстерских разборок в стиле ретро. Я просто хочу зашибить малек бабла. Будут тебе бабки, чувак, и никаких гангстерских разборок. Просто выглядеть будет похоже. Ну ты должен понимать разницу, братан. Нас ждет работа, брат, идем. Здорово, мать твою. Моя тетка будет счастлива, кореш. Она только и ждет, чтобы я сдох. Тогда она заживет волю в этом сраном доме. Я уже говорил, перестань гнать на свою тетушку. Эта сучка в порядке. Я просто прикалываюсь. Просто прикалываюсь. Да пошел ты. Ха, ты думаешь, что ты теперь гангстер? Ладно. Я Апач. Я надеру тебе задницу. Садись за руль, чувак. Черт. Давай фургон, Чоп. Фургон. Хороший пес. Езжай на бульвар Вайнвуд. Чувак, ты выглядишь как полный придурок. Посмотри, чего мы добились, кореш? За каким хером ты вообще хочешь чего-то добиваться? Мы же живем здесь и сейчас, чувак. Да это круто, если ты хочешь до конца жизни слоняться по кварталу под коксом и глотать сироп от кашля. Да ты сам торчал на этом дерьме. Ну и пусть. Пусть торчал, да. Но пора выходить на другой уровень, нигер. Гангстеры с форума, это серьезно. Думаешь, угонять тачки для этих армянских жуликов это было серьезное дело? Да брось, братан. Нет, поэтому я тебя и не взгрючил, когда ты все просрал. Я все просрал? Ну не я же разнес окно чуваку. Во-первых, мне приставили пушку к гребаной башке. Во-вторых, ведь это ты наехал на этих латиносов. Что ж это за чувак, который может тебе указывать? Чувак, это серьезный мужик. Он подкрался ко мне, как херов ниндзя. Теряешь нюх, чувак. Чувак, с этим типом не стоит связываться. Он не по зубам даже тебе. Да мне похер. Конечно, языком болтать легко. Да я вообще не врубаюсь. Что за херню ты несешь? Чё по дрессировке по барабану? Иди вон там. Эй, как дела? Разве крошка Лейта не поярок стынется? Ага. Черт, и все? Я же просто хотел тебя окликнуть. И? Нечего тут никого окликать. Ну что же это такое? Я же гангстер старой школы. И что? Какого хрена, нигер? Тут миллион таких гангстеров, мать. А что если я запихну тебе в жопу таблеточку экстази? Ты потом еще умолять меня будешь, зайка. Это отвратительно. Эй, как она? Че за дела? Гангстерам уже никто не дает. Да пошел ты нахер, лох. Я с чемберленами тёлками не делюсь. Тут вообще никто никем делиться не будет. Заткнись нахер, сука. Да пошел ты, негер. Да пошло оно все. Эй, вы же вроде вне закона. Ну да, вы, мудаки, в расписных масках. Ну ты чё тут, негер? Ты стукач, что ли? Вот чё, сучий негер. Да пошел ты, негер. Я с вами, берегись, негер. Эй, пошли вы все с этого негера. Давай, быстрее, пошли. Фургон, нужно ехать.
У него мотоцикл, мы его не догоним. Давай, гангстер, все получится. Черт, держись. Он уходит. Мне очень жаль. Эй, он уходит в отрыв, чел. Черт, нахрена ты вообще открыл пасть? Мы могли бы тихонько подкрасться к тому нигеру. Ты себя видел, Франклин? Ты же здоровенный черный засранец. Кому ты можешь подкрасться? Давай, братан, сосредоточься на дороге. Это 40 штук от нас уходят. Догони его. У нас фургон, нигер. Этот выпродыш едва ползет. Эта сука нырнула влево. Давай же, давай. Давай назад. Чупа, нужен ремень безопасности. В следующий раз мы берем машину, хорошо? Достали все эти мудаки на байках. Если уж похищаем, то давай похитим правильно. Помнишь тех парней из соседнего квартала? Чувак, они какие-то тупые. Зато мы, нет, копы засекли их мобильник, как только они позвонили с требованиями выкупа. Есть триангуляция сигнала. Тут повсюду ребятки из гетто, так что разведка – залог успеха, нигер. Возвращайтесь к Чемберлейну. Он свернул туда. О, черт! Черт! Ему хана! Бери Чопа и беги за этим придурком! Слышь, нигер, а ты чего тут расселся? Давай, Чоп, давай! Хватай его за задницу! Фас этого ублюдка, Чоп! Взять его! Какой ужас! Да пошел ты! Какой ужас! Кореш, ты супер пес! Дебилоид! Стой, тебе нужна прививка от столбняка! Что за это похоже на спортивную пробежку! Фас! Взять его! Твою ж мать! Давай, малыш, найди этого придурка! Возьми его след, Чоп! Приведи меня к нему! Он прячется в поезде, мальчик! Эй, Чоп! Пахнет балосами! Чоп, где он? Где он? Бери след! Ну и злобная ты псина! Идем! Чуешь запах этого ублюдка, малыш? Давай, понюхай этого вонючку! Эй, Чоп, что ты унюхал? Разве это похоже на парня из Баллос? Я тебе потрачу. Хватит, Чоп. Мы здесь по делу. В
Вытаскивай, Чоп! Ах ты грязный ублюдок! Хватит, Чоп! Мы здесь по делу! Чоп, это же Кобель! Ты готов трахаться с кем попало? Вперед, малыш! Где этот Кем? Чоп, ты учуял его? Чоп, я с тобой, пошли! Давай, Чоп, давай, малыш! Ты тут? Черт, тут нихера! Вот так. Руки вверх. Ну же, где ты? Где он, малыш? Ну же, где он? Эй, Чоп, пахнет балосами. Чоп, где он? Где он? Бери след. Руки в гору. Боишься собак, Нигер? Оу, черт! Да пошел этот пес. Не надо его трахать, просто схвати его за задницу, Чоп. Фас его. Отвали. Да пошел ты, ржачик хороший! Эта сука меня укусила! Завали хавала! Эй, чувак, иди-ка сюда! Черт, я не хочу связываться с чемберлинскими кентами, а мы сами по себе! Что за херня, чувак? Полезай в фургон, кусок дерьма! Черт! Эй, Ламар Дэвис, это ведь ты, Нигер? Хватит болтать, Нигер, залезай внутрь! А, это ты, Нигер! Чувак, ты долбанный идиот! Блин, давай! Уже, я же сказал, что не хочу проблем! Заткнись нахер! Да что это за херня? Стереги его, приятель! Убери от меня этого тут издоха! Давай, давай, давай! Твою мать! Если Чопа не дрессировать, он пойдет по кривой дорожке, как ты. Спрячем этого парня у меня. Едем к тебе домой. Чувак, я там гостил, когда ты еще в пеленках лежал. Закрой пасть, ты меня не знаешь. Я знал, что это ты еще до того, как ты снял это говно. Ты всегда был дебилом, Ламар. Да что ты, ну значит нам придется пристрелить тебя нахер, когда получим наши 40 штук. Вы не получите. Федералы вас в момент сцапают, Нигер. Тихо, мне нужно позвонить. Ваш парень у нас. Ты звонишь им по мобильнику, тупой ублюдок. Они же нас сразу отследят. Мы хотим 40 тысяч. Заплатишь или мне, или гробовщику, ублюдок. Твою мать, что ты натворил? Братан, ты же им выдал, где мы? Теперь придется отпустить этого ублюдка. Пошел нахер, мудак! Дай сюда этот чертов телефон! Что за херня? Да ну вас всех! Скоро увидимся! Ты жив только потому, что мы пожалели твою задницу! Не забывай об этом, чувак! Тупые суки! Я же сказал, проваливай, сука! Ну и дерьмо! Подбрось меня! Уродливая сука! Да что у тебя с головой, Нигер? Я хотел, чтобы нам заплатили. Что за херню ты спорол, Нигер? Это был хороший телефон. Хороший? Нигер, копы бы нас сразу вычислили. Я мог бы проглотить карточку, и хер бы кто нас вычислил. Слишком поздно, мосты сожжены. Зато я спас твою задницу. На нее теперь не придется накладывать швы. Нигер, я не боюсь запачкать руки, а ты ломаешься как девочка. В том-то и дело, кореш. Нам нужно стать серьезней и начать грести бабки. Это дерьмо не канает. Значит, пойдем в ученики к этому твоему белому. Когда первый урок? Послушай, я хочу кое-чему научиться у него, перенять навыки. Я смотрю на этот город, и он будет наш, Нигер. Свистнешь мне, когда этот твой старикан тебя трахнет. Я вытру тебе рожу от соплей, или чего похуже, лошара ты куришь. Да пошел ты, Ламар. Ты уродливый, мать твою. Спрячем этого парня у меня.
нахрена ты снял маску? Подышать захотелось. Ламар, мать твою, Дэвис, только такой кретин, как ты, мог придумать такое дерьмо. Да пошел ты, что еще за хрен этот Ламар, а? Ты жалкое дерьмо. Посмотрим, кто из нас жалкое дерьмо, когда я всажу им по пуле в затылок, а малыш Чупи сгрызет их вонючие кости. Я собираюсь выставить счет за этого придурка. Заткнись, пока я звоню. Слышь, твой кореш у нас, и мы не шутим. Мы завалим его, если ты не выложишь бабосы. Ты тупишь, они отследят твой мобильник. 40 тысяч, гандоны, или мы порежем этого нигера на 40 тысяч кусочков. Ты охренел, кореш? Да они поставят на уши полгорода. Нужно избавиться от него. Пошел нахер, мудак. Дай сюда этот чертов телефон. Что за херня? Да ну вас всех, скоро увидимся. Ты жив только потому, что мы пожалели твою задницу. Не забывай об этом, чувак. Тебя надо вздернуть, мать твою. Суки, вы должны мне байк. Ну и дерьмо, подбрось меня. Да что у тебя с головой, нигер? Я хотел, чтобы нам заплатили. Что за херню ты спорол, нигер? Это был хороший телефон. Хороший? Нигер, копы бы нас сразу вычислили. Я мог бы проглотить карточку, и хер бы кто нас вычислил. Слишком поздно, мосты сожжены. Зато я спас твою задницу. На нее теперь не придется накладывать швы. Нигер, я не боюсь запачкать руки, а ты ломаешься как девочка. В том-то и дело, кореш. Нам нужно стать серьезней и начать грести бабки. Это дерьмо не канает. Значит, идем в ученики к этому твоему белому. Когда первый урок? Послушай, я хочу кое-чему научиться у него. Перенять навыки. Я смотрю на этот город, и он будет наш, нигер. Свистнешь мне, когда этот твой старикан тебя трахнет. Я вытру тебе рожу от соплей, или чего похуже. Лошара ты, кореш? Да пошел ты, Ламар. Тебя избили на хрусталке. Остерегаться меня. Чувак, ты выглядишь как полный придурок. Господи! Смотри по сторонам, кореш. Ты тупой недоумок, мать твою. Не будь беспечен, кореш. Ты грустный ублюдок, да? Мать твою, хотя бы в школе-то учился. Смотри по сторонам. Да.
Что пил твой батя, когда тебя делал? Ты скользкий придурок. Время истекать кровью. Вернись сюда! Найди себе работу. Господи. Ах ты подонок. Уродливая сука. Да, блин. Пришло время встретиться с нашим создателем. Испытание обнимает тебя! Я пуст! Ты ёбан! Ты уродливый на твоей! Тебя надо вздернуть, мать твою. Тебя избили нахер палкой. Эй, берегись таких дураков, как я. Чувак, ты выглядишь как полный придурок. Приехали, засранец. Сам ты засранец. Берегись парней из Баллос, они будут тебя искать. И копы тоже будут тебя искать. Как страшно, мать твою. Я ведь гангстер, мать твою. Я могу за себя постоять, брателло. Хрена лысого ты можешь.